Привет всем! Вы на канале Влад Kids Life. Сегодня мы открываем тролли. Привет, привет! Сегодня у нас коробочки со свитбоксами, и это тролли. Да, держи. Вот такие замечательные коробочки с такими яркими красочными тролльками у нас сегодня на обозрении. Так, здесь показано, какие тролли нам должны попасться в этих свитбоксах. И один даже есть еще вот такой вот загадочный тролль, сюрприз, то есть неизвестный тролль. Ну что, начнем открывать? Давай. И открыл. Здесь у нас... Давайте сначала это. Здесь конфетки, я знаю. Но здесь маленькая. Здесь у нас вкусный мармелад. Так и написано. Вкусный мармелад. А давайте попробуем. Давай откроем. Только большие открою. Внутри у нас действительно находится вот такой мармелад. Такой, разные цвета. И что же попалось нам в этой коробочке? Сейчас посмотрим. Да. Вот такой классный тролль. Он такой огромный. Да. И волосики у него мягкие, классные. Это, наверное, ручеек. Опять же ручеек? А точно. Это ручеек. Ручеек, название, это из-за его прически. Похож, согласитесь, на ручеек. Держи. Давай. А он как будто мармеладка. Да, он такой... Кстати, вкусные мармеладки. Вкусные попались мармеладки? Да. Классно. Открывай вторую коробочку. Давай, вот эту. Это открытая. А, пустая? О, здесь уже. А где? О, yes. Все, yes. Оп. Это уже не надо, это мармелад. Так, опять мармелад. Да. И здесь нам попалась вот такая игрушка. Сейчас посмотрю, как называется. Сам посмотрел, это все. Алмаз. Алмаз. Это как в Майнкрафт. Вот такой алмаз. Какой он замечательный. Он блестит. Вот здесь вот с блесточками весь. Такой красивый. И волосики мягкие тоже. Просто отличный. Держи. Да, это как в Майнкрафте алмаз. Алмаз, Алмазы- как в Майнкрафте? Да, как в Майнкрафте, слушайте. Похож, да? Да. Хорошо, давай Давайте дальше. дальше лучше. Причем я открыл. Угу. Да? Так. Опять же конфетка. То же самое. Да. И какая-то игрушка. А здесь нам попалась вот такая игрушка. Это Сибил. Какое-то странное имя. Сибил. На Сибирск. Имя, да, Новосибирск. странное имя. Новосибирск. Похоже на Новосибирск. Сибил. Мудрая, занимается лайф-коучингом. Она тренер. Он тренер. Да, Сибил – это тренер. На Сибирь. На Сибирь. На, оставь свою Сибил. Туда. Ну что, открывай следующую коробочку. Опять же конфета. Ну, естественно, куда без конфет. Да. Ой, я... Ну, опять же. Так, а здесь у нас попалась тоже Опять. Сибил. Сибил, дебил. Это что у тебя за поговорки такие странные? Не знаю. Ужас, ужас, Влад. Это ужас. Так, вот здесь Сибил. В руках у меня тоже Сибил. Дебил. Дебил.
Все, прекращай, нельзя так говорить. Все, на, ставь. Что так? Ты ее туда же? Ну давай, открывай теперь последнюю коробочку. Последний. Давай, давай, открывай. Правильно. Последняя коробочка. Чикс. Бучикс. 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 Я все не могу на твоем Сибилу. Дебил, то есть. Все, не могу Это остановиться. даже шоколадку вот. Так, а здесь нам попался... Это Купер. Купер-пупер. Мини-Купер. Так, сейчас вкладыш посмотрим. Точно, это Купер. Супер-купер. Вот такой жирафик. А вот вся коллекция троллей. Да? Да. Последняя в студии тишина. На, держи. Дай. Давайте посмотрим, какая коллекция троллей нам сегодня попалась. Так, это у нас Сибил, Алмаз, Ручеек, еще Сибил и Купер. Ставь лайк, подписывайся на канал Власки Слайв. Пока-пока. Пока-пока!